О! О! У-у-у! Бабах! Ломает ветки. О! И горюшины, и груши. Привет, ребята! Сегодня мы смотрим, как люлька пилит дерево. Точно, вот такой вот кран люлька. На газели, кстати. Машина газель. О, какая. Вот это да. Старые деревья, да, спиливают? Вот такие вот дела. Пилим деревья. Во, какая штука, да? Опускается уже. Газель с люлькой, да, Игорюш? Смотрите, у меня люлька. У тебя люлька? Классная тачка. О, видишь, как опускаются рабочие в люльке. Красный кран газель. Даже с упорами, смотри-ка. Вон, у него упоры есть. И сейчас будут еще одно дерево. Только, наверное, большую часть будут пилить, да? И целая... У меня, смотрите, на зеленый. У тебя зеленая тоже чайка. Высокий кран, Игорюш? Да. Класс просто. Нам нужна такая игрушка. Смотри, управляет манипулятором дядя там, водитель. Видишь, стоит? Что он говорит? Стоит и пультом там управляет. Смотри внимательно, как сейчас пойдет. Сейчас вся верхушка будет падать, смотри. О! У-у-у! Бабах! Это было круто, но зато весело. На расстоянии все весело, да, Игорюш? Дело сделано. У меня упала. Дело сделано. У тебя тоже упал? У тебя самокат как-то не так стоит, а? Смотри, опускают все рабочего. Смотри, работает манипулятор. Да? Ох ты, что себе. Ломает ветки. Ох! Вообще просто. Смотри какой. О! Вот такие вот дела. Это была погрузка спиленных веток. О, все, убрал, видишь? Такая вот штуковина. О, какая. Ну что, будем заканчивать на сегодня? Пусть работают, а мы пойдем дальше? Да. Приятно складывать. Складывай свой. Пока, ребята, смотрел за крутым. Вам понравилось? Нам понравилось. Пока, ребята. И пока, рабочие на крайнем манипуляторе газель. До новых встреч. Выбирай любую. И подписывайся на канал Игорюшины Груши.